Серьезно. У Земли есть экватор, и говорит, по экватору, это как талия у нас, если взять пример, она начинает как бы сжиматься. Знаешь, когда талия, но если ты талию сжимаешь, что-то где-то выпирает. Да? Кого-то здесь, а кого-то здесь, а кого-то здесь. Суть то же самое, если... А Земля состоит из плит и плиты начинают двигаться, и из-под плит может что-то как бы выйти. И ученые говорят, что вполне естественный факт, как написано, сдвину с места. Что значит сдвину с места? Ты знаешь, земля уже начала двигаться с места. Но ученые говорят, земля может настолько сдвинуться с места, что она может поменять полюса. Это то, о чем говорит Господь. Это достаточно серьезно. За что это происходит? За безбожие, которое происходит в мире. Даже сейчас, что происходит, то есть люди вместо того, чтобы воззвать к Богу, потому что мы знаем, что было много стран, та же Ниневия в Библии описывается, да? что пророк пришел и сказал, Бог вас уничтожит, он накажет, вы такие паразиты, скажем так. Они начали поститься, они начали молиться, преобразовывать свою жизнь, да? И что произошло? Бог помилову. Бог может определять эти времена и сроки. Знаешь, когда ученые на все это смотрят сегодня, проблема в том, что сегодня проснулось много кальдер. Кальдеры эти, знаешь, это как большие пробки, которые, может быть, там 30 там, на 50 километров. Представь, пробочка такая, да? А под этой пробочкой, может, там, вот как в Америке, говорит, в Илустон такой есть тоже, это кальдера. И под этой пробкой магма, говорит, где-то там 15 или сколько телебашен, говорят, вниз, объем такой, 700 километров в одну сторону и 240 километров в другую. И если эта пробочка вскрывается, а за последние годы, например, она там на несколько метров поднялась, эта пробочка начинает подниматься, то есть все это выходит наружу. Что произойдет? Произойдет реальность. То, о чем говорил Исаия, за 2 там, 700 лет, да,